где наказаны организаторы, спортсменов, тетушек, которые избивали людей, больше 40 человек. Почему никто не наказан со стороны правоохранительных органов? Мы хотели бы, чтобы он ответил перед общественностью города Запорожья за проделанную работу на посаде прокурора, он занимает ее уже, по-моему, около трех месяцев, он выступал и говорил, что у меня пропало желание расследовать разгон Евромайдана. Если у него пропало такое желание, пусть уходит, пусть придет человек, у которого оно есть, это желание. Расследование или нет, или прокурор это все спускает на тормоза. Мы просто хотим увидеть от него профессиональное действие. То, что он обещал на Майдане запорожском во время его назначения. Мы этого на данный момент, к сожалению, не видим. Мы хотим получить от него отчет за его время работы. Это предупредительная акция. Мы просто хотим ему сказать, что общественность не согласна с его действиями, и просим его просто сделать отчет у него. Если он не выйдет он увидел наше мнение, мнение людей, и он обязан, как чиновник, как гражданин, как мужчина, в первую очередь, выдать этот отчет. Это дело в том, что я не услышал ни одного конкретного вопроса. А те вопросы, которые мы более или менее конкретные, касаются, как я уже сказал, тайны расследования, конкретных производств, но по которым совершенно четко дать ответ на вопрос, когда будет принято соответствующее решение, невозможно, потому что многие люди, хотя бы просто они находятся в Запорожье, которые подлежат допросу, ну, для того, чтобы выяснить все обстоятельства, размышлять. Надеемся, что генеральный прокурор Махницкий, человек чести, и он обратит внимание на своих подопечных, на Александра Леонидовича Шацкого и на его деятельность.